Сейчас мы с девчонками будем показывать лайфхак для девочек, как распаливать костер. Вы знаете, как распаливать костер? И я не знаю, сейчас научимся. Камила! Голубь забрал! Для начала нам нужно найти бревна. О, бревна мы нашли! Вон их сколько. Супер. Так, ну вот, мы сложили бревна домиком. Теперь нужно нам засунуть внутрь бумажечку. Ну что, пробуем поджигать. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Ну, с Богом. Надеюсь, получится. Говори. Красиво? Да, у вас мама вообще плохо. Скажи. Да. Мама, как? Ну, надо было сидеть, смотреть, как. Меня любимая. Малыш, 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 иди сюда. Малыш. Сейчас мы будем жарить шашлык. Камила, нельзя там пить. Девочки, мы с вами супергерл. Да. Да ты что, вообще огонь. Реальный огонь. Чего ты прячешься, я огонь снимаю. Я тебе палку кинула, за что? На. Глянь, малыш бегает. Мам, смотри, мам. А. Еще выше закинул уже. Ты потерял, вот я. Так, ну наш костер догорает. Сейчас мы будем на нашу сетку, на нашу решетку ложить наши шашлычки. Так, ну что, курочки мои любименькие. Ой, наша железочка упала. Так, вот он наш, опа, оп, мангальчик и наши крылышки. Начинаем, девчонки, жарить. Вот такая красота. Вот такая красота. Вот наши шашлычки уже, видите, румянятся. Красивые уже становятся. На улице уже темнота. Ну ничего, мы не сдаемся. Ну, это уже у нас завершающий момент. Еще осталось совсем чуть-чуть. И идем кушать, ужинать. Красота какая, я не могу. Можно вечно любоваться, как горит костер. Ну вот и все. Всем приятного аппетита. Всем пока-пока. До завтра.